Друзья, всем привет! Вы на канале Марина Жукова. Я рада вас приветствовать. Сегодня снимаю видео для рубрики «Совет в копилку». Хочу вам порекомендовать рецепт, который поможет вылечить даже сильно запущенный кашель. Совет подойдет как для детей, так и для взрослых. Все, что нам потребуется, это 500 мл молока и 1 столовая ложка сосновых почек. Почки можно собирать самостоятельно, можно купить в аптеке. Стоят они недорого, но в период простудных заболеваний сосновые почки не только лечат кашель, но и укрепляют иммунитет. Молоко ставим на плиту и доводим до кипения. Как только молоко закипело, сразу же добавляем в него сосновые почки. Закрываем крышкой и хорошенько укутываем. Молоко должно настояться 30 минут. Затем отвар необходимо процедить. Пить его нужно обязательно теплым и стараться все молоко выпить до 6 часов вечера. Продолжительность приема 3-4 недели. За один раз выпивать не более половины стакана молока. Молоко с сосновыми почками облегчает откашливание, разжижает мокроту, снимает воспаление и лечит даже самый сильный запущенный кашель. Нас этот рецепт выручал не однажды. Буду рада, если поможет этот совет и вам. Обязательно возьмите его в свою копилку. На этом, друзья, у меня сегодня все. У рецепта могут быть противопоказания, поэтому перед применением консультируйтесь со специалистом. Если у вас есть свои какие-то проверенные рецепты, советы, лечения простуды, кашля, поднятия иммунитета, возможно, вы знаете, как быстро вылечить ангину, то обязательно поделитесь советами в комментариях. Информация будет полезна не только для меня, но и для других подписчиков канала. Всем огромное спасибо за просмотр. Если видео понравилось, не забудьте поставить лайк, поделиться им в социальных сетях. С вами была Марина Жукова. Скоро увидимся. Всем пока!